Всем привет! Недавно у меня начался кашель, вообще началась простуда, вот, горло, насморк, кашель. И, конечно, я была испугана, потому что сейчас в стране такая ситуация, вот, все симптомы налицо. До этого меня что-то, в общем, ломило все тело. Вот. Но спустя где-то 2-3 дня температура не поднималась, болело горло, потом, в общем, начался кашель. Вот. Ну, я ближе к тому средству, которое мне помогает уже не первый раз, когда я пью таблетки, сиропы, ничего особо не помогает. И уже, в общем, бабушка мне когда-то подсказала, ну, не когда-то, недавно, так вот, полгода назад она мне подсказала, что вот есть такие капельки. Еще очень давно старые люди пользовались такими. Не было такого наплыва лекарств, как сейчас, вот, и этой химии. И бабушка мне рассказала про, вот, ну, естественно, не таблетки, да. Вот. У меня еще одно средство есть, но его нужно уметь выпить. Я потом как-то видео сниму, тоже эффективное. Но копеечное средство в аптеке, что это нашатырно-анисовые капли, девочки. Вы не поверите, они работают. Вот я в этот раз, раньше я пила таблетки, а потом уже, если там ничего не помогало, я, естественно, вот их пила. Ой, капельки пила, да, и мне помогло. А сейчас я попробовала сразу, как только у меня начался кашель, я сразу начала пить их. Я их пью 3 раза в день. Себе, ну, взрослому ребенку, там 10 капелек достаточно. И обязательно надо развести либо в водичке кипяченой, либо в молоке, потому что они на спирту и достаточно анисовые такие, достаточно, ну, я нормально их пью, а муж просто его выворачивает от этого запаха, то есть ему не нравится запах аниса. Вот. То есть разводить либо в водичке, либо в молоке, либо в компотике. Вот. Ребеночку где-то 10 капель. Я себе беру 20 капель, 20-25. Ну, я беру обычно ложечку чайную и где-то вот пол-ложечки. Пол-ложечки я туда наливаю, разбавляю водичкой и пью. Вот. А потом уже можно запить уже, ну, водички я беру немножечко, буквально в чашечку, там буквально грамм 10 миллилитров, точнее, водички немного, то есть можно на большее количество развести. Как вы можете это выпить? В общем, в этот раз, как только начался у меня кашель, я их пропила 3 дня, 3 дня, ребят, и все как рукой сняло. Хотя начинался очень сухой у меня кашель, очень сухой. Вот. И вот работает очень хорошо, эти работают капли, рекомендую всем, пробуйте. Ну, конечно, я не врач, чтобы советовать, может у кого-то какая-то аллергия, но можно попробовать этот рецепт такой вот. Это бабушка мне когда-то подсказала. Так что пробуйте вот анисовые капельки. Слава богу, у меня не было, температура дальше не проявилась. Все нормально, я уже почти выздоровела. Горло прошло, кашель прошел. Вот, остался немножко заложенный нос. Но с этим мы еще работаем. Вот так что, вот такое вот средство копеечное в аптеке. Они недорого стоят, я уже не помню, за сколько я их покупала. Не знаю, может, гривен 25-30, вот так вот. А может, даже еще дешевле, не помню. Это самое. Редко в аптеках, где их можно найти, но я нашла, поискала. Вот. Так что вот такое вот копеечное средство очень помогает. Всем пока-пока. Подписывайтесь на мой канал. До новых встреч. Всего доброго.